Дело Бах, Томінгібари, Бахтешукардівса, Драгі Ромале, дякуємо всім шанувальникам програми Романо Джвіпен. Дякуємо вам, що ви налаштувалися подивитись нашу програму. Сучасне покоління це діти, народжені в період, коли економічний спад Україні впливав на матеріальне становище і добробут ромської родини. Коли ні батьки, ні школа не мали фінансової можливості підтримувати і підвищувати культурний рівень розвитку молоді. Проте ромська молодь зуміла зберегти повагу до старших, до батьків, бабусь і дідусів. Рахуються з їхньою думкою, радяться у пошуку вирішення проблем. І користь від цього взаємна. Адже моральні принципи і традиції ромської родини залишаються міцними. І це нас радує. Родився я в Тульській області, Щокінський район, М'ясна Поляна. Отець мій багато років керівник ансамблю «Циганські напеви». 37 років. Це ансамбль «Циганські напеви» художественного керівник Ніколай Федоренков. Мама Галя Чорна, виконавець старинних циганських пісень і романців, заслужена артистка України. Поэтому не случайно я оказался в Украине с 8 лет, потому что родители артисты. И мне отдали здесь спецшколу имени Лысенко при Ленин консерватории по классу фортепиано, потом хоровой дирижерское. То есть в интернат, муз интернат. И вот так началась моя жизнь. А вообще с детства с родителями на гастролях, естественно, был. Ну, потом, к сожалению, сейчас уже родителей нет, нет ни папы, ни мамы, к большому сожалению. Но жизнь еще никто не отменял. Поэтому есть коллектив, который сейчас, несомненно, руководитель ансамбля «Моя супруга» Диана Федоренкова. У ромских девчат, молодых женок, особливый статус. Что для них означает вырос с подпоемности поколений? Подпоемственность поколений для меня это гордость на самом деле, потому что мой прадед работал в нашем цыганском театре. Он стоял у истоков театра, и мой дед работал там. И сейчас работает мой отец Моисей Сулейман Чаглу, моя мама Татьяна Васильевна Туманская, работаю я и моя сестра Надежда Аглу. Я очень счастлива, и я невероятно просто горжусь этим. Для нас это как дом. Это наш второй дом. И я хочу, чтобы в будущем мои дети, внуки, правнуки не потеряли эту гордость, эту достойность и всегда ценили то, что было создано веками и годами, и чтобы это не разрушалось. Когда мне задают вопрос, вот кем вы мечтали быть? Да я мечтал всегда быть артистом, понимаете? Потому что ну, знаете, наверное, у меня так сложилось, что сын кузнеца должен быть кузнецом. У нас династия, это еще от бабушки, поэтому я, я не смог бы, знаете, выходя на сцену, когда я был молодым, мама уже болела, допустим, я смотрел, она выходит на сцену и сразу здоровая. То же самое сейчас есть и у меня. То есть сцена это не то, что там штамп какой-то, а вот артист без зрителя не могу, и такой штамп поставил, типа там. Но на самом деле это так я отдаюсь полностью своей работе тому, чем Господь Бог наделил меня. Вот. Как и любого человека из цыганской нации. Потому что, знаете, артисты артистами, но ну, если вы бы погуляли на цыганской свадьбе, там бы посмотрели, что каждый третий просто ну, на Евровидение отсылай, упаковку добавь хорошую, понимаете? Ну что, ну вот поехала, допустим, не будем назвать, тот, все. Но у нас есть и покрепче. И об этом шлейф идет во всем мире. Просто Нету, конечно, тех людей, которые в это потому что показывают в основном о моей нации какую-то извините за грехи дрянь, какую-то, понимаете. Вот слава богу, что есть такие люди, которые каждый год у нас в Киеве проходит цыганский фестиваль Амала. Вы знаете, это, на первом фестивале была моя мама, я это помню на всю жизнь. Сейчас слава богу флаг родителей передали поколению. Ані просто ушли. А покоління стоїть не тільки во мне, а й та й внуки. Жанний, який в Будапешті вже победил як піаніст. Ромські діти, на щастя, все ж дотримуються норм життя своїх батьків. Вони в пошуках власних шляхів, моральних цінностей. До попереднього покоління ставляться з повагою стримано. Вони у більшості своєї готові продовжувати моральні принципи, щоб знайти свою дорогу в житті. Погано це чи добре розсудить час. Ось як вони самі ставляться до проблем спадкоємності поколінь. Далі в нашій програмі. Мене звати Валентина Казібєєва, я теж представитель знатного артистичного циганського роду. Ми родственники всі. Отець мій був танцор. Казибеев Януш, он был а, великий венгерист, он танцевал и табор, и венгерку. А, моя мать Казибеева Елена, а, она тоже была танцовщица, очень многих известных ансамблей, а, не только, то есть есть другое продолжение головкиных, тоже известная фамилия, которая а, цветет и здравствует а, на сцене. Я хочу сказать, что э, все-таки нам передали, да, это мы это вкусили с молоком матери, мы выросли все на сцене, мы э, родились за кулисами практически. Первый мой выход был в год. У меня был э, первый мой выход с песней, с танцем, как бы все это по-детски, все это здорово, но э, было неосознанно, скажем так. Но сейчас я понимаю, что это безумно. Кстати, это действительно гордость, это действительно очень сильно. И я хочу, чтобы как бы тоже, да, мы смогли передать это нашим детям, чтобы в любом случае, как бы жизнь она течет, да, на то есть как бы уже немножечко другие приоритеты в жизни, но чтобы свое цыганское кровное они никогда не забывали. Для меня в первую очередь я хочу поблагодарить Господа Бога за то, что я родилась в такой семье. Моя бабушка была известная певица, моя мать, мой отец. Я на сегодняшний день уже 10 лет работаю в театре. И я безумно счастлива, безумно рада. И, честно говоря, даже не представляю себя в другой профессии. И, конечно, моя мечта ⁇ это то, чтобы мои дети, мои племянники, конечно, были продолжением нашего рода крикуновых. И чтобы работали в нашем театре. В первую очередь я хотела бы поблагодарить Господа Бога за то, что я родилась в такой великой цыганской династии. Карпенко-Крикунова. Моя бабушка была известная певица Жанна Карпенко. Мой отец Игорь Крикунов, мама Людмила Крикунова. Поэтому я бы хотела, чтобы мои дети, мои внуки, правнуки продолжали э, наш вид деятельности. Э, вот, и в другой профессии я себя не представляю. И, честно говоря, и детей, и племянников тоже хотела бы видеть только артистами. В первую очередь хотела бы сказать своему поколению, поколению цыганской национальности, это то, что наша нация богата, богата. И действительно на песни, танцы, вот. Действительно, Господь нас этим наградил. И поэтому я бы хотела цыганской молодежи в первую очередь сказать, что э, есть талант, есть талант, продолжайте это. Это действительно очень интересная профессия. С этой профессией мы ездим на гастроли, видим мир. Поэтому занимайтесь бахтале састезурале. Я присоединяюсь к своей коллеге Жане и хочу пожелать, чтобы. Вся молодежь на самом деле вела эту стезю дальше и не прекращала, потому что это очень-очень-очень важно и это очень достойно для цыган. То есть это как бы... Это наша гордость. Да, это наша гордость. Это гордость цыган. Это гордость большая, что цыгане не потерянный народ, а что... Они очень важные вообще в жизни на самом деле всех людей и всех национальностей. Я желаю, чтобы это процветало, таван бахталай. Подписываюсь под всеми словами. Не просто так столько веков, столько лет передавали наши предки нам то, что мы знаем и понимаем сейчас. Я желаю понимания, уважения. И ц... чтобы знали ценность нашего народа, чтобы понимали не только артистическую жизнь, но и настоящую цыганскую жизнь, чтобы она была приемлема везде. А чтобы знали свое, опять-таки же, в, каком... в какой бы стране ни жили. Мы, цыгане, мы едины, какой бы... в какой бы стране мы ни были. Это мы, это наше сердце. Когда мы встречаемся, это одно. Танту ми бахтале, састе, зурали, де дживен сім'янце пшелбиш. Чавали, таван бахтали, зурали, тирахеламандевел. Будь добру. Ваш Пьотер Чорний. Ви дивились програму Романо Джвіпен. Новорічні свята дарують нам можливість здійснення потаємних мрій, навчають нас доброті, безкорисливості і бажанню ділитись з близькими радістю. Адже новий рік. Це свято, коли відбуваються найнеймовірніші чудеса. Тумендіки на замарі романні програма Романо Джовіпен, драгі Романа, Авляке Аменде Нейво Берш, Мія Туменґекаданейво Берш, Бахтало. Ось і швидко пролетів час нашої передачі, успіхів і мудрого шляху вам, гармонії і кохання вашій родині. До зустрічі наступного тижня.

Okay.